женщины 4-й смены 2016 года. Гори, гори, ясно, чтобы не погасла. Гори, гори, ясно, чтобы не погасла. Дорогие друзья, пока мы будем наслаждаться нашим костром, сейчас мы с вами попоем последняя спевочка «Перлине Бенечевы». Вы готовы? Да! Вы готовы врываться? Сегодня дискотека до 11:30, а сейчас праздничная спевка. Но она будет немножко необычная, будет петь песни, которые вы все знаете. И это начнем мы сейчас с батарейки. Поехали! Батарейка. Можно обняться. Прощальная спевочка песни у костра. Холодный ветер с дождем усилился стократно. Все говорит об одном, что нет пути обратно, что я не мой лопушок, а я не твой Андрейка, что у любви у нашей тела батарейка. Батарейка, батарейка, я тосковал по тебе, минуты расставания. Ты возвращалась ко мне сквозь сны и расстояния. Но несмотря ни на что, пришла судьба злодейка, и у любви у нашей села батарейка. Батарейка. Не слышно вас! Батарейка. Чашки, ложки, все та же в кране вода, все тот же стул без ножки, и все о том же с утра щебечет канарейка, что у любви у нашей села батарейка. Батарейка. Батарейка, батарейка, батарейка. Похлопали себе! Ну что, готовы идти дальше? Танцевать любите? А весело танцевать? Да. Близко к огню не подбегаем, пожатые чуть-чуть, можно поближе стать к костру, чуть-чуть, чтобы не было жарко. Вот до этого расстояния можно подбегать. Так,